Доброе утро. Вот так у нас. Доброе утро. Дай халву. Дай. Он. Ты лег на халву. Бонифаций. Это он лапки так поджимает, это он хочет массаж. Это он хочет массаж. Ой, как приятно, да, Бонь? Ой, как приятно мама делает. Все для тебя. Все для тебя, мой хороший. Все для тебя. Все, мой любимый. Вот так, вот так. Нежный Бонька. Ел халву, а теперь вот так. Картина маслом. Всем доброго утра. Все, ребят, отчиталась. Пошла собираться на работу. Мама идет на работу. Царь у меня охраняет дом. Вот так, красивый мальчик, вот так.